Всем привет! Я никогда не думал, что в 40 лет я узнаю, как же правильно разжигать камин. Обычно мы поджигали внизу, да? Камин у меня заряжен, вы видите, ну, наполовинку, будем так говорить. И мы выкладываем дрова и розжиг кладем сверху. Камин у нас будет разжигаться сверху вниз. Да-да-да, вы не ослышались, камин будет разжигаться сверху вниз и будет делать это, блин, не хуже, чем когда сверху вниз горит. Итак, давайте поджигаю и поехали. Спичка уже горит, ну давайте поджигать, поехали. Вот так вот. Закрываем дверку и смотрим, что же будет происходить. Давайте включимся через пару минуток. Это у нас прошло пару минуток. Ну давайте подождем еще минут 5-10 и я включусь. Но вы видите, что горит прекрасно и сверху вниз будет опускаться пламя. Это удивительно, но так даже, скорее всего, проще, может даже лучше, не знаю. В общей сложности прошло, наверное, минут 20, я думаю, где-то так. Смотрите, как разгорелось. И снизу вот горит, и сверху горит. Все прекрасно разгорается, поэтому можно разжигать камин не только снизу, но и сверху. И сверху даже лучше получается. Вот как-то так. Работает. Пользуйтесь, кто не знал.